Всем привет! Привет, мои подписчики! Сразу же хочу извиниться за долгое молчание, то есть роликов нет. Но лето идет, духота, жара, поэтому некогда было заниматься. Но сейчас вот настал такой момент. Опять у меня случилась проблема, опять с хлебопечкой. Тоже есть у меня ролики про вот эту хлебопечку. Она уже у меня старенькая и довольно хорошо старенькая, поэтому заклинило у меня ведро. То есть сам вот эта лопатка заклинила. То есть скрипел ремень, то есть стал вот это проскальзывать там, замес начал делать, и вот это же заклинило оно. Значит, и вот решил тоже новую покупать или что-то делать. Ну, на Али зашел, посмотрел, тоже есть, в принципе, там вал с подшипником, вот этот можно было выписать, там стоит 580 рублей, что ли, в сборе такой. Ну, я покажу, вот ссылочку закину. Ну, думаю, разберу. Ну, все, значит, сам процесс разбора я не стал снимать, думаю, мало ли, может, не получится ничего, что толку снимать. Но, в принципе, у меня все получилось, поэтому сейчас вот попытаюсь рассказать вам, показать, как у меня это все получилось. Значит, выбиваем отсюда этот механизм, там сложного ничего нет. Такие вот стопоры есть, но я дальше покажу, поймете вы, как он принцип. В общем, вытаскиваю отсюда подшипник с валом, и все. И далее, значит, что получилось, подшипник попадала водичка, и он заклинил. То есть вот такой подшипничек. Ну, для замеса добавляем водички, в муку там все, то есть сам вот этот водичка присутствует там. Там стоит такой вот сальник. Ну, тоже он, видите, от времени уже такой стал темный. Был он белого цвета, сейчас уже. И вот здесь вот резинка, она не дает водичке проникать туда. Но время, видать, возраст этого сальника и так далее. В общем, попала водичка, и вся смазка, которая была там под сальником, все закоксовалось, стала как вот сухая глина такая, вот здесь было все это. И подшипник не вращался, уже он заклинил Все, значит, я с помощью двух инструментов, то есть вот разводной ключ и вот такие вот зажимчики. Все, зажал вал с одной стороны, вот такой вал. Здесь вот разводной ставил, прижал, а щипцами за подшипник и давай его разрабатывать. И он у меня пошел, начал вращаться. Ну все, я потом подшипник уже с вала сбил. Так же вот щипцы вот сюда вот эти вставил, молоточком сверху, раз, и у меня выскочило это самое. Ну и все, здесь надо бы опустить в керосин, бензин, лучше в керосин, конечно. Ну, у меня нету ни керосина, ничего. Я просто взял, вот одеколон у меня старенький, валялся вот этот. Я в него опустил подшипник. То есть вот такой взял стаканчик, тоже это с ополаскиватель для рта, вот есть, продаются такие стаканчики там. Опустил в него и вот подержал там несколько часов. Давай пробовать. Ну, пошло. Подшипник заработал. В принципе, вращается сейчас довольно легко. Поэтому сейчас я хочу собирать на место это все дело. То есть, но хочу смазать подшипник, чтобы подшипник, постараться, чтобы туда попала смазка какая-то. Он закрытого типа, то есть шарики вот эти спрятаны пластинами. Поэтому его, конечно, сложно, чтобы туда смазку. Для этого надо делать, тоже есть процедура такая, в свое время тоже был у меня Москвич 412, и вот выжимные подшипники вот есть, ну и так на машинах, вот на грузовых, на всех, и вот у меня на Москвиче выжимной подшипник, этот самый, раздолбался, он немножко стал не это. И вот что с ними делают, его опускают, берут солидол, литол или какую-то смазку, в банку какую-нибудь металлическую, опускают туда вот этот выжимной подшипник или вот такой подшипник, но закрытого типа, чтобы был. И нагревают паяльной лампой или чем
растапливают солидол, вот этот литол. При нагревании там до закипания литол, солидол проникает сюда под металлические вот эти пластины и смазывает шарики, то есть заливается туда. Оно видно, прям воздух начинает выходить. То есть вот этот солидол заливается туда. Ну, там по времени смотрите, сколько прогрели, нагрели вот этот солидол, литол. Все, выключаем лампу, ну, короче, остужаем это дело. Остывает, он опять превращается в такую массу, вот, ну, солидол, литол. Все, потом оттуда достаем наш подшипник, и внутри у него получается, ну, надо хорошо остудить, чтобы он, ну, там, день-два, там, чтобы постоял, чтобы полностью и внутри тоже и подшипник остыл, как бы это. Когда он застынет, там внутри останется вот этот солидол, литол, там, смазка вот эта. И какое-то время подшипник у нас прослужит, то есть не будет он там звенеть, жужжать и так далее, как бы. То есть смазка попадет. Вот с этим точно так же можно было сделать. Ну, и нужно было сделать. Ну, у меня нет такой возможности, поэтому я просто сюда... У меня вот есть с этих машинка для стрижки, смазочка вот такая. Я туда просто сейчас вот, он у меня просохнет немножко еще, покапаю, чтобы у меня попала туда вот эта смазка. Ну, и чтобы шарики там как бы вытеснить там. В общем, чтобы они смазывались. Ну, возраст, как бы, уже это я как бы продляю жизнь немножко этому подшипнику. Но это опять же ненадолго, возможно. Но на какое-то время я это продлю. Значит, закапаю сюда вот это масло с этой с машинки такое. Значит, далее вот этот манжет, значит, смажу вот такое у меня силиконовая есть смазка. Она тоже для резиновых изделий, для всякого, как бы тоже эластично делает туда-сюда. В общем, вот этот сальник, ну, палочку вот, для ушей вот такую палочку, тоже весь сальник надо промазать. Промажу, тоже подержу, а пусть он побудет, как бы, постараться восстановить резинку, чтобы вот здесь резинка вот эта, ну, меньше воды пропускала. Значит, далее сюда вот, видите, здесь вот такая выемка, сюда набью литол. Вот у меня есть литол, тоже с гаража принес, как бы такая она как солидол, но более по температуре она. Здесь, по-моему, от минус 40 до плюс 120. То есть не боится закипания, тоже как солидол такая, видите. Но по температуре она более такое выдерживает. Набью вот этот манжет, вот эту вот пустоту. И все, и потом начну собирать. Ну все, сейчас я этот процесс буду показывать ближе. Камеру переставлю на стол сюда. И ближе покажу вам опять же вот эту всю конструкцию, как, с чего она собирается, разбирается. Итак, смотрим дальше. Итак, вот как ближе выглядит. Вот это вот вал. И вот эти вот сами фиксаторы, видите, их 3 штуки. То есть вот эти вот два одинаковых, они зажимают подшипник. То есть подшипник стоит вот здесь вот. На валу вот здесь вот. И вот эти два фиксатора, вот сюда один загоняется, сюда второй. А третий вот сверху. Третий держит вот эту вот переходник, вот этот. Муфта типа такая вот. Ну и все, вот подшипник сам такой и манжет. То есть, ну, собирается, я думаю, поняли, значит, этот подшипник, два фиксатора, потом вот это вот одевается вот сюда муфточка и фиксируется вот этим фиксатором, вставляется сюда и все, чтобы она не слетала. А подшипник сюда вот одевается, все на этот, напрессовывается, ну там молотком слегонца пробить, да и все. Ну все, сейчас я, значит, смазываю этим масло, попытаюсь залить туда вовнутрь шариком, к шарикам туда, чтобы они веселее бегали, не клинили, там ржавчина, это все, чтобы немножко разбавить это все, чтобы процесс ржавчины дальше сильно не двигался. Вот так попробуем его немного остановить. Ну и все, потом манжет сейчас промажу тоже вот этим силиконовой смазкой вот такой вот. Положу, пусть полежит пока. Ну и потом
Дальше буду литолом начиню. Начиню вот этот манжет. Ну, я рассказал процесс, просто вот ближе, как вот эта вся система выглядит. Вот 3 фиксатора, значит вал. У вала, видите, тут срез, это под лопатку. Вот такая лопатка одевается. И вот оно, видите. Лопатка у меня вот эта, она пластиковая. Вот здесь вот, не знаю, сердцевина металлическая или тоже вот такой, ну она легкая, ну пластик чувствуется вот. Поэтому есть металлические лопатки, ну у меня до этого у меня была эта хлебопечка, там была алюминиевая вот эта. А здесь вот смотрю этот. Ну и все, сейчас потихоньку начинаю собирать. Ну, значит, здесь вот эта силиконовая, видите, она как шариковый, как дезодорант тут есть для тела, вот такой, такая же вот. Ну и вот так вот просто этой набрал, и вот сейчас сюда вот это, вот видите, вот буду все вот это манжет вот так промазывать, особенно вот само вот это место, которое прилегает к валу, чтобы оно хоть немножко как бы раз этот самый освежилось. Вот опять вот этим вот так вот палочкой шарика вот собираю вот это все. И опять на это самое, сейчас мы внутри немного пройдем. И вот здесь вот. Чтобы водичку задерживал. То есть вот так вот промазываем все это капитально. Так вот тут там стараемся туда попасть хорошо. Все вот эти бока тоже сделаем. Тут немножко выработка есть, но думаю ничего страшного. Какое-то время она у меня поработает. А там закажу на Али. Ну, на месяц там будет идти, пока идти. А надо же этот хлебушек делать, там тесто, то есть, чтобы работало, пока сделаю. А так на Али закажу, он пока придет, а потом заменю это полностью все. Ну, в смысле, как поломается там или что, буду наблюдать за ней. Все, промазал, откладываю, пусть лежит, оно не этот. Как сказать, пусть пропитывается, резина набирается и восстанавливается как бы. То есть освежится резина. Это вот для такая вот смазка для машину, вот смазывать резинки. Вот дверные вот эти там, чтобы вот это все вот на дверях, вот эти уплотнители всякие вот смазывается, оно как бы эластичность возвращает. Вот, ну, такая вот. Все, сейчас значит литолом начинаю. Так, литолом нет. Сейчас я в подшипник постараюсь закапать сюда вот это вот жидкое масло вот с машинки. Сейчас надо подшипники, еще его подсушу, чтобы оттуда этот водичка ушла. Ну, одеколон, в смысле, вот это испарился, там ушел. Значит, для того, чтобы водичка быстрее ушла внутри из подшипника, значит, я вот так вот придумал. То есть подшипник одеваю на паяльник, паяльник включаю в сеть, и все, и он у меня сейчас будет вот так вот висеть, нагреется, и водичка должна оттуда испариться, а потом я уже буду туда, ну, остужу его немножко и буду заливать масло на сухую эту, чтобы не осталось воды, иначе вода потом разрушит там все равно это все. Итак, процесс идет, все, он подшипник нагрелся уже хорошо. Все, сейчас выключаю, остывает и буду маслом заливать. Итак, значит, подшипник остыл. Теперь вот сюда начинаю закапывать вот это масло. Ну, так по капельке оно туда уходит. Вот, по капельке туда его заливаем. Все, нормально попадает туда. Все, пусть идет. Пока будет заливаться, потом немножко. Ага. Так.
еще немного, да потом этот. Все, вот пошло, видите, с этого края масло стало выступать, то есть заполнилось уже как бы у меня. Все, сейчас вытираем немного и разрабатывать пробуем. Вот, надо так вот его, чтобы подшипничек поработал самому, чтобы он легко вращался. Все там, чтобы ржавчина немножко так. Так, сейчас еще залью. Жалеть не будем. Пусть хорошо туда попадает. Чтобы подшипник у нас еще, видите, вышло сверху как бы. Но это нормально. О, все, вот тут он пошел. Более-менее легко, вообще так нормально, в принципе. Звенит. Вот сейчас он у меня полежит, пока я буду сальником заниматься. Масло пусть пропитывается, потом еще покручу, и оно лишнее уйдет, как бы. Самое главное, чтобы шарики все промазались, чтобы кислород не попадал. В принципе, слышно звон как. Вращение, смотрите, как как спиннер, у спиннера вот. То есть вот, видите, смазка пошла, уже легко он вращается. С него можно уже и спиннер сделать, действительно, вот так вот. Все, пусть полежит, потом я еще перед этим. Так, сейчас сальником займусь. Значит, сейчас также вот палочкой для ушей вот так вот беру и начинаю вот сюда немножко вот так набивать. Здесь, чтобы у меня было здесь вот этот литол. Вот так сделать. В принципе, потом он ляжет на подшипник, как бы хлопнется, лишнее выйдет, конечно, но это ничего страшного, лишнее мы уберем. То есть самое главное, чтобы у нас водичка не попадала туда. То есть вот так набили, немножко уберем здесь. Так вот, чтобы вал у нас сел спокойно. Думаю, все вот так вот. Так. И здесь лишнее вот так уберем. Так, все. Этот сальник готов. Все, сейчас начинаю собирать. Значит, для этого что мы сделаем? Надо поставить вот фиксатор вот этот вот. Вот это вот он защелкнулся, просто встал и все. Все, теперь, значит, подшипник надо напрессовать сюда. То есть подшипник вот у нас весь смазочки в этой. Он стекает, видите, ржавчина потихоньку выходит. Ну, я думаю, уже сильно страшно не будет. Пока придет с этого, то она мне поработает. Я думаю, должно хватить. То есть вот. Видите? Вращение более-менее. Хорошее какое. Все, сейчас, значит, одеваем на место. Сторона роли не играет. То есть вот. И сейчас я вот положу либо разводной ключ вот так вот, и молоточком подстучу, и он у меня зайдет на место. До фиксатора, до этого вот. Надо его поставить. Все. Так, еще чуть-чуть до фиксатора. Все. Вот. Фиксатор уперся.
Значит, сюда ставим второй фиксатор, вот этот вот. То есть, в принципе, он легко руками, ну можно отвертка, если уже не идет, то вставляем, помогаем отверткой. Сейчас вот так вот немножко. Оп, все. Все, защелкнул, все. О, смотрите. Все, вал вращается. Нормально. Люфтит, конечно. Ну, ничего, я думаю, пока хватит на какое-то время. Значит, все, сейчас его вставляем в этот самый ведро. Значит, здесь просто мы его вот также насаживаем. Также молоточком стараемся потихонечку, ну, деревянным этим. Прессовываем туда. Прессовываем. Сейчас немножко смажу здесь. Так. Так, сейчас надо равномерно, чтобы он у нас ушел. Сейчас я. Так, все, значит, я вставил. Ну вот у меня такой вот ключ есть. Просто вот сюда на подшипник ставим и забиваем. Надо, чтобы равномерно по подшипник ровненький, равномерненько удар сделать, и все, и он потом легонько туда вошел. То есть надо вот такую какую-то штучку вставляем и этим деревянной стороной. То есть все, вот у меня получилось, видите. Вращается. Так, теперь одеваем сюда вот этот наш сальник, чтобы водичка не попадала. Сальник вошел легко, без проблем. То есть он уже, видите, выработка у него как бы, поэтому он особо ему ничего не мешает. Здесь вот, ну, как, да, видно, тут видите, подшипник стоит, и вот впереди сальник с этим. То есть, в принципе, этот. Все, сейчас я вот так опрессовал. Вращение нам. Теперь, значит, вот эту вот штучку, муфточку, значит, ставим на место и фиксатором фиксируем ее. То есть, здесь надо, конечно, фиксатор здесь такой более жесткий, конечно. Ну, постараюсь это все. Значит, его разжать надо немножко тут. Отверточкой вот острое такое что-то взять. И один конец придерживаем. Второй немножко разжимать надо. И так, ну все отпустила. Теперь надо. Все, защелкнулось оно все. То есть вот все, у меня вот это встало. Все, в принципе, вращение свободное. Все нормально. Здесь внутри, значит, тоже все нормально. Сейчас это все, лопатка встала у меня, вот, допустим. Все, видите, свободное какое вращение. То есть на какое-то время восстановилось все это дело. Ну, буду наблюдать за ней. Ну, конечно, уже надо покупать новую, как бы. Ну, если что, попробую с Али заказать и заменить вот это все. Здесь самое главное, вот этот, в принципе, тоже сальник, чтобы у нас, ну, не знаю, там литол этот поможет, водичку не будет пускать в подшипник. Поэтому я думаю, какое-то время поработает. Поэтому вот восстановил вот так вот ведро для хлебопечки. Буду наблюдать, как поработает. Если что, на этот напишу в комментариях, там как. На этом закончу. Всем спасибо. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. Всем пока. Значит, сегодня погода у нас пасмурная. Видите, какие тучи идут.
И вот напротив гостиницы, видите, какие сделали. Зеркальные вот эти фасад сделали. Сейчас мы видим себя в зеркало, как бы вот с балкона. Вот сейчас покажу вам, как шумит город. Какой шум. Вот сейчас открываю окно и услышите, как шумно. Не знаю от чего, то что, ну, слышимость капитальная вот наверху. Шум вообще страшный такой. Закрываем нормально. Более-менее, видите? Ну, такой у нас город шумный стал почему-то, не знаю. Или там вот что настроили впереди, эти высоток понаставили, получается, там у нас железнодорожная дорога идет вот. И вот составы слышно, все вот это ночью особенно, ну и днем вот так тоже как бы. Вот видите, гостиница и вон зеркала, вон я сам себя вижу. С этого сейчас попробую приблизить, насколько хватит. Вот сейчас резкость наведем. Вон видно. Вот такой у нас сейчас пейзаж за окном стал. Ну, более-менее хоть порядок, гостиницу привели. Вот сейчас вот это кафе в порядок приводят. Внизу вот это было. Вот сейчас они в аренду будут сдавать и так далее. Такой пейзаж за окном. Но шум обалденный. Шум, я думаю, вы слышите. Вот так вот мы живем наверху здесь.